Привет, я котенок. Давай поиграем. Ура, мы сегодня идем вместе кататься на аттракционах. Хозяйка долго собиралась. Ну вот, наконец-то мы готовы. Карусели, карусели. Она сразу побежала на эти бегающие лошадки. Потом мы пошли уплетать мороженое. А вот теперь на горке пошли кататься. А это колесо обозрения. Так высоко, а мне совсем не страшно. Как много воды. Это, наверное, целая речка. Даже захотелось подойти поближе к речке. А вода в речке-то мокрая. А моя хозяйка пошла еще ножки туда мочить. А мне чего-то не хочется. Я лучше на берегу подожду. А потом мы взяли где-то мелки и стали рисовать. Я позировала для картины. А потом мы пошли стрелять какие-то баночки. Урони это тир называется. День закончился прекрасным салютом. После праздничного салюта мы легли спать. Незаметно наступило утро. Выглянуло солнышко. И вдруг хозяйка закричала. Я не сразу понял, в чем дело. Похоже, она где-то вчера забыла своего мишку. Бедняжка, так расстроилась. Я придумал, я помогу ей. Пойду в горсад. Она оставила ее вчера где-то там. И вот я уже в горсаду. Пойду вперед. Ух ты, вчерашние рисунки еще целы. И мой огромный портрет тоже. Поищу дальше вдоль берега. На этой лавочке мы вчера ели мороженое. В районе детской площадки. Ребята любят бегать на перегонки. От слова старт до слова финиш. На детской площадке мы точно вчера были. Я помню. И здесь тоже никого нет. Мы вчера сидели на этой лавочке. Это качели. А это горка. Я на нее не полезу. Пойду поищу тебя там. Пойдем в ту сторону. Идем в ту сторону. Пойду налево. Как-то здесь пустовато. Пойду поближе к карусели. Карусели сегодня не работают. И это здорово. Можно подойти к ним поближе. Пойду поищу около карусели. Может быть, она обронила его где-то там? Ничего себе, помадина. Пойду дальше, в центр парка.
кот. Я уверен, что скоро найду его. Может быть, поискать на детской площадке? Пойду поищу тебе там. Пойдем в ту сторону. Пойдем в ту сторону. Пойду налево. Вчера здесь было столько народу, а сегодня все разбежались по своим домикам. Пойду поближе к карусели. А, это идея. Залезу на дерево. Какая большая кошка. Здравствуй, малыш. Помнится, вчера ты гулял по этому парку. Здравствуй, большая кошка. Мррр, вроде у тебя есть и дом, и хозяйка. Что же ты здесь делаешь? А я ищу плюшевого медведя. Мы вчера его потеряли, пока гуляли. И как проходят поиски? Ну, пока как-то не очень. Может, ты видела? Мррр, нет, но я могу дать один совет. Когда что-то теряется, очень полезно вспомнить, когда ты в последний раз видел это. Ты попробуй восстановить в памяти тот день. Хорошо, я попробую вспомнить, где я видел это в последний раз. Хозяйка долго собиралась. Ну вот, наконец-то мы готовы. Карусели, карусели. Она сразу побежала на эти бегающие лошадки. Потом мы пошли уплетать мороженое. А вот теперь на горке пошли кататься. А это колесо обозрения. Так высоко, а мне совсем не страшно. Как много воды. Это, наверное, целая речка. Далее захотелось подойти поближе к речке. А вода в речке-то мокрая. А моя хозяйка пошла еще ножки туда мочить. А мне чего-то не хочется. Я лучше на берегу подожду. А потом мы взяли где-то мелки и стали рисовать. Я позировала для картины. А потом мы пошли стрелять в какие-то баночки. Вроде это тир называется. День закончился прекрасным салютом. После праздничного салюта мы легли спать. Молодец! Теперь я уверена, ты быстро найдешь ее. Спасибо, пока! Удачи! Отсюда можно вернуться на набережную. Пойду вперед. Поищу дальше вдоль берега. Поищу в районе детской площадки. На детской площадке мы точно вчера были. Я помню. Пойду поищу теперь в парке. Пойду в парк и там хорошенько поищу. Пойду поближе к колесу обозрения.
Колесо сегодня не работает. Здесь такие густые заросли травы. Посмотрим где-нибудь еще. Вперед! Я уверена, что скоро найду его. Может быть, поискать на детской площадке? Он под лавкой. Вот он где, наш Мишка. Ура! Я его нашел. Теперь возвращаемся домой. Пойду домой через спортивную дорожку. Пойду домой через ту небольшую лавочку. Пойдем домой, через, чтобы полюбоваться на свой портрет. Пойду налево. Скоро я уже буду дома. Вот она обрадуется. Привет, хозяйка, я уже дома. Какой же ты у меня молодец. Я нашел его. Такое. Она еще забыла где-то вчера свои любимые гольфы. Прекрасно! Вперед на поиски! Еще поиграем. Пойду к речке. По крутым ступенькам я спустился вниз к речке. Могу попробовать прыгнуть на тот камень, но это опасно, можно упасть. Рискнем. Опа, как ловко я прыгнул на камень. А это что такое желтое? Так это же и есть ее гольфы. Точно, она вчера мочила ноги в реке и здесь их оставила. Прыгаю обратно. Возвращаюсь. Скоро я уже буду дома. Вот она обрадуется. Привет, хозяйка, я уже дома. Какой же ты у меня молодец. Да, я снова тебя выручу. И вот теперь мы пойдем гулять. Что такое? А, отлично, она еще забыла где-то зонтик. Зонтик, игра продолжается. Пойду вперед. Дальше вдоль берега. Поищем в районе детской площадки. На детской площадке мы точно вчера были. Я помню. Пойду поищу теперь в парке. Пойду в парк и там хорошенько поищу. Поближе колесо обозрения. Посмотрим где-нибудь еще. Поищу около карусели с лошадками. А, это идея. Залезу на дерево. Какая большая кошка. Здравствуй, малыш. Помнится, вчера ты гулял. Здравствуй, большая. Мррр, вроде у тебя есть и дом. Я ищу зонтик. И как проходят поиски? Ну, пока как-то не очень. Может, ты видела? Мррр, нет. Но я могу дать один совет. Когда что-то теряется, очень полезно вспомнить, когда ты поспал. Ты попробуй восстановить в памяти тот день. Хорошо, я попробую вспомнить, где я видела это последний раз. Хозяйка долго собиралась. Ну вот, наконец-то мы готовы. Карусели, карусели.
Она сразу побежала на эти бегающие лошадки. Потом мы пошли уплетать мороженое. А вот теперь на горке пошли кататься. А это колесо обозрения. Так высоко, а мне совсем не страшно. Как много воды! Это, наверное, целая речка. Даже захотелось подойти поближе к речке. А вода в речке-то мокрая. А моя хозяйка пошла еще ножки туда мочить. А мне чего-то не хочется. Я лучше на берегу подожду. А потом мы взяли где-то мелки и стали рисовать. Я позировала для картины. А потом мы пошли стрелять какие-то баночки. Воронья – это тир называется. День закончился. Прекрасным салют. После праздничного салют. Молодец. Теперь я уверена, ты быстро. Спасибо, пока. Удачи. Отсюда можно вернуться на набережную. Пойду вперед. Чего-то только не нарисовано. Поищу дальше вдоль берега. На этой лавочке мы вчера ели мороженое. Поищем в районе детской площадки. Пойдем в ту сторону. Пойдем в ту сторону. Пойду налево. Пойду поближе к карусели. Пойду поищу. Может быть, она обронила его где-то там? Пойду дальше, в центр парка. Поищу около карусели с лошадками. Отсюда можно вернуться на набережную. Пойду поближе к карусели. Пойду поищу. Может быть, она обронила его где-то там? Пойду дальше, в центр парка. Пойду поближе к колесу обозрения. Колесо сегодня не работает. Колесо сегодня не работает. Посмотрим где-нибудь еще. Вперед! Я уверена, что скоро найду его. Может быть, поискать на детской площадке? А это горка. Я на нее не полезу. Пойду поищу тебя там. Пойдем в ту сторону. Пойдем в ту сторону. Пойду налево. Пойду к речке. По крутым ступенькам я спустился вниз к речке. Возвращаюсь. Я ищу зонтик. Пойду вперед. Вот домик. Поищу дальше вдоль берега. На этой лавочке мы вчера ели мороженое. На этой лавочке мы вчера ели мороженое. Вода в валяется только в фантике. И ничего интересного. Как не стыдно мусорить. Каждый хороший котенок это не одобряет.
а ищем в районе детской площадки. Ребята любят бегать на перегонки. На детской площадке мы точно вчера были, я помню. Пойду поищу теперь в парке. Как много здесь разных цветов, но среди цветов не могу ничего найти. Пойду в парк и там хорошенько поищу. Здесь ничего нету. Впереди колесо обозрения. Такое большое. Поищу около карусели с лошадками. Пойду поищу. Может быть, она обронила его где-то там? Ничего себе, громадина. Пойду дальше, в центр парка. Пойду поближе к колесу обозрения. В кустах ничего нет. Посмотрим где-нибудь еще. Вперед! Я уверена, что скоро найду его. Может быть, поискать на детской площадке? А это горка. Я на нее не полезу. Здесь я нашел игрушечного медведя. Это качели. Это качели. Это лавочка-качалочка. Пойду поищу тебе там. Пойдем в ту сторону. Пойдем в ту сторону. Там какая-то красная точка. Посмотрим, что там такое. Это красное пятно, оказывается, зонтик. А кто это там под зонтиком? Мыши! Это же мыши! Привет, мышки! Кто это? Не мешай! Не видишь, мы загораем? Ничего себе! Какое палящее солнце, чтобы не в горе мы спрятались под зонтик! Это же наш зонтик! Мы его вчера здесь забыли! Мяу! Кот! Тревога! Спасайся, кто может! И чего это они так испугались? Ну вот, зонтик теперь у меня. Возвращаюсь домой. Пойду налево. Скоро я уже буду дома. Вот она обрадуется. Привет, хозяйка, я уже дома. Какой же ты у меня молодец. Да, я снова тебя выручу. Я справился даже с такой сложной задачкой. Теперь-то уж точно она готова к прогулке. Что такое? Ну уж этого я никак не ожидал. Она еще забыла одну заколку в форме цветочка. Как же я найду такую маленькую штучку? Это будет нелегко. Зато игра продолжается. Пойду вперед. Поищу.
дальше вдоль берега. Поищем в районе детской площадки. На детской площадке мы точно вчера были, я помню. Пойду поищу теперь в парке. Так много здесь, но среди цветов не могу ничего найти. Пойду в парк и там хорошенько поищу. Поищу около карусель с лошадками. Пойду поближе к тем лошадкам. Погоди-ка, здесь есть какой-то муравейник. А вот и наша заколка на самом верху. Заколка. Мы ее потеряли. Что, упала? Что пропала? Ну, пожалуйста, верните мне ее. А как же мы без нашего украшения? А если я вам принесу лучше, отдадите? Смотря чего принесешь. Что же теперь делать? Пойдем. Что же теперь делать? Отсюда можно вернуться на набережную. Пойду вперед. Поищу дальше вдоль берега. Поищем в районе детской площадки. На детской площадке мы точно вчера были, я помню. Пойду поищу теперь в парке. Так, но среди цветов не могу ничего найти. Заколка так похожа на эти цветы. Сорву-ка я один цветочек. А теперь пойдем в парк. Пойду в сторону карусели с лошадками. Пойду поближе к тем лошадкам. А вот смотрите, какой... Давай меняться! Давайте! Я вам цветок, вы мне заколку. Хорошо! Здорово! Возвращаюсь. Отсюда можно вернуться на набережную. Скоро я уже буду дома. Вот она обрадуется. Привет, хозяйка. Я уже дома. Какой же ты у меня молодец. Да, я снова тебя выручу. Я справился даже с такой сложной задачкой. Я настоящий детектив. Пойдем гулять. Я тебя обожаю. Оказывается, так просто что-то потерять и так сложно найти. Поэтому давайте не будем больше ничего терять. Конец.